Здравствуйте. Здорово. У меня же заиграло в голове, как только включил это союз нерушимый. Ну и чё? Ну вот, ничего просто. Ты как, кастрюлю на голову -то, чё, почему не одеваешься? Кого не одеваю, Чего на голову не одеваешь? Кастрюлю на голову на голову. Кастрюлю? Ну а мы только на улице одеваем. В помещении а -а -а. надо снимать. Я думал на Майдане только прыгать. А что георгиевская ленточка значит? Победа. Ну откуда появилась эта ленточка? Ну тебе не объяснить. Ты кто будет. такой Георгий? Или кто вообще? Почему почему я, да? Я и не знал. Забыл, да? Я и не знал и забыл еще сверху. А ты забыл, да? Расскажи, все. почему георгиевская? Вот почему георгиевская? Почему не? А мне жалко твои. Андреевская. Ну, Потому что когда-то был украинский фронт. Так ты в честь украинского фронта прочитай мне лекцию про Георгиевскую ленточку. Вот я тебя делаю громче Но и внимательно в честь слушаю. Украинского фронта тебе прочитают ленточку другую. Ты пьяный, да? Прочитает потом. С фронта мы прочитаем. А когда День России? 12 июня. Красава. Красава. А когда началась Великая Отечественная? Ну ты там, да, я что-то заехал уже. Да вот, ну ты, ты празднуешь. Хорошо, когда закончилось Великое Отечество? Ты да. что скажи, когда Ленин родился. Не-не-не, когда Давай закончилось? Когда закончилось Великое Отечество? Или да. как, какой Сталин был, как у него там погоняло было там в тюрьме? Давай <laughs> с этого начнем. Давай. Начинай. Ну. Давай, ну вопрос со звездочкой, смотри для тебя. Для чего? Когда для закончилась чего? Великая Отечественная? Ты, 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 Не вторая ты, мировая что, война, война, вот Великая Отечественная. Ты что, когда? Проверяешь что ли или чего? Да, проверяю. Для чего? Вот ну, мне для чего смотри, иди вот, по факту сейчас. Что ты, вот что ты празднуешь, вот что ты сейчас, что? Для... А что? Ленточку ты для чего одел? Что ты празднуешь? Я победу праздную. Я когда ставлю. закончилась? Когда закончилась Великая Отечественная? Не помню. Подожди, стой. Ну, что а победа, что ты празднуешь тогда? Победа еще не заканчивается. Ты об этом знаешь? Под, вот задумайся еще раз, подожди, подумай, когда Великое Отечественное закончилось? Я, я, я тебе включаю, победа еще не заканчивается, потому что победа это будет, когда вот это все, СВО закончится и так далее. Нет, победа, когда Великое Отечественное закончилось? Я не знаю, у тебя вообще... Давай я подскажу, в 45-м году, ты... в 45-м году, когда она закончилась. А, да. Ну, нифига я не знаю. Ну, вот. а дата, а дата, ну давай ты можешь. Ну, 1945 год. Да, а дата какая, день и месяц. 9 мая. Красава. Фух. Фух. Я вот, фух, я вот фух. Знаю, Слава что... Богу. Я вот не знаю, почему ты мне это говоришь. Может, я там лично что-нибудь скажу. Чувак, Потому, что ты он... празднуешь победу, и ты не мог только что назвать дату, когда эта победа была. Понимаешь, в чем прикол? Матерство... Ты понимаешь, что у тебя и, большие и, проблемы? У нас сейчас идет одно, то, что освободить у своих третьей сестры Украины одна цизма. Чувак, я боюсь, чтобы меня такие освобождали. Ты празднуешь день и не знаешь, когда этот был день. Вот, я боюсь то, что такие, как ты, будут у нас. Но 12 июня ты знал, за это тебе плюс. Я боюсь такие, как ты, то, что... А, а вот это у нас. ты правильно сказал. Давай на этом и закончим. Бойся, бойся, чувак, я бойся. Хочу, Вы хочу, все хочу. боитесь. Вы все боитесь. Вот... Я, я, не я не боюсь. знаю. Тебе, тебе за этот диалог я могу только спасибо сказать. Столько навалить мемов и приколов это просто гениально. И закончить такой мудростью, что ты боишься, что украинцы будут, будут там, где сейчас ты. Бойся, бойся, готовься. Украинцы будут там, где сейчас ты. Бойся, готовься. Вот. Давай на прощание что-то скажи. Скажи что-то на прощание. Зачем? подходит тоже пока. Я не знаю, но это же люди будут писать, что это постанова. Здравствуйте. Здравствуйте. Я из Киева, Украина. Чего? Я из Киева, Украина. А меня в... угу. я вижу, да. А как ваши дела? М -м, мои лично? Ну, можно лично. Ну, чтобы вам лично объяснить мои дела, нужно вас в контекст своей жизни хотя бы последних лет пяти вводить, чего я делать не намерен. Блин. А если о, вот по сегодня без контекста начну объяснять, вы ничего не поймете. Если в целом про страну, то воюем с Россией, война это очень плохо. Не-не-не-не, не-не-не, ну... Только не о войне. О чем угодно, кроме войны. Да не, без проблем, я же не настаиваю. Но вы себя этим даунгрейдите, ребята. Вы думаете, что вы молодые индивидуалисты-космополиты, мы не при делах? К сожалению, мир так не работает. Если бы вы жили Но... где-то в лесу и сами ловили себе еду и могли себя защищать, а вы интегрированы очень плотно в эту систему, чтобы поесть вы куда идете? В магазин. Чтобы купить поесть, Нет. надо, чтобы был магазин, была правовая система, экономическая система, чтобы продавец сидел, чтобы по ГОСТу Зачем? товары проверялись. Но... А без магазина ты... Ешь через два дня. Так я ж не хожу в магазин, я вам сразу скажу. Ну, мама ходит за тебя, поздравляю. Нет, никто не ходит. Ну, а как ты питаешься? Милки ты кафешка. где взял? Милки девушка подарила. Ну вот, девушка, кафешка. Ну, должна быть кафешка, должна быть девушка, которая тебе принесет этот Милки Вей. А ей ее вот надо где-то взять. Поэтому вот этот индивидуализм, ну это это показатель примитивности. Вы как раз молодые ребята, вы должны быть умнее, чем эти деды пропитые, пробитые. Это... Ну, вот. чуть-чуть другой смысл. Да. То, что в принципе я понимаю, что происходит в мире, что ну это как выразиться. А ты понимаешь это... или думаешь, что понимаешь? Чего? Ты понимаешь, что происходит, или думаешь, что понимаешь. Вот как ты собираешь картинку мира окружающего? Как ты работаешь с информацией? Откуда ты черпаешь? Так. Я живу на. Ну, можно сказать, что первая линия от фронта, да? Крас. Да нет. Да к знаю. нам часто прилетают. Не сказал. Да, вот. Конечно. Типа, мне это не нравится. Я просто, типа, на данный момент не хочу об этом разговаривать. Потому что, типа. Это не интересно лично для меня. Для меня просто интересно поговорить с людьми, которые живут по ту часть, по ту сторону, что у них происходит. Да, типа, как у них поменялась жизнь. Я вот вижу, допустим, у вас освещение, вы сидите, вам нормально, значит, ну это не то, чтобы вас это лично у меня, я я в тылу, ну так оно всегда было, вот. Ну опять же странно, смотри, ваша страна напала, то есть вы нас убиваете. О чем еще говорить? Ну, я, я сюда захожу, скажем так, как бы мне есть о чем поговорить. Мне есть о чем поговорить. Я именно с россиянами общаюсь про войну, потому что именно россияне нас убивают. Вот ты купил Milky Way, с него полетел НДС на налог, с него полетели патроны. Вот ты говоришь меня: Ну, я, я же говорю, да, давай эту тему закроем, тебя обстреливают, а ты говоришь: Я не хочу про это думать. Ну, так а дети делают, глаза вы... закрывают. И шимпанзе так еще делают. Они глаза закрывают и думают, что они спрятались. Я живу, в, ну, типа, чаще всего в Славянске на Кубани. А к нам прилеты с Украины, ну, типа, дроны. А как ты думаешь, почему к вам дроны прилетают с Украины? Ну, а в Славянске что там? Какие-то военные объекты стоят, я не понимаю, чтобы их... Все летит в битумный завод. Возможно, возможно, в битумный завод и летит, возможно, да. Так, ну, на Но не в жилые дома, не в жилые же дома. А в Белгород не по, не по не стреляете, да? Э, смотри, Украины нету столько оружия, и, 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 тем более учитывая а, население России и ее территории, чтобы просто стрелять по школам и детским садам. На линии соприкосновения да. оружия не хватает. То, что где-то прилетело... Знаешь, сколько в Мариуполе вообще мирных погибло? В первые даже там, месяцы войны. А в Белгороде сколько людей погибло? Да я верю, что тебе интересно. Я жрю, что мне я такая не позиция не... веселит очень. Вот, что, что ты живешь, не... тебя обстреливают, а ты говоришь, что мне неинтересно. Это гениально просто. Просто гениально. Да. Вот. Городи, котором, ну, до это все не Когда люди а со что? значками Ахмад Сила да. тоже придут и начнут э, что-то с тобой делать. Уже, а будет а а а это, уже будет сложнее игнорировать это, уже будет сложнее игнорировать. О, Люди чему? со значками Ахмад Сила. А, извините, будущий будущий я... ваш президент Кадыров, да, будет. Я живу на Кавказе, типа, ну если они ко мне придут, хорошо, это наши братья. Не, они уже придут, скажем так, с другой постановкой вопроса. Хорошо, если к нам придут настоящие Нохчи, нам ничего не будет. Не, Нохчи настоящие за Украину воюют. Настоящ, да, да, настоящие экккерцы, да. да. Ну, смотри, ну была первая, первая чеченская война. Ну, точнее, было две чеченских. Первую выиграла Чечня. Вот, победила, точнее, не выиграла это немножко. Не лотерея, чтобы в ней выиграть. Вот, как ты считаешь, это же было не так давно. Те люди, которые, например, дети, дети истинных ичкерцев вот они сидят только и ждут. Когда Россия ослабнет, и изнутри почнут, начнут спрашивать э, с тех, кто вот э, все это поддерживал. Ну, вот в видел там в Башкортостане, что было? Вид, с кого не... Ну, вот с вас конкретно. В данном, в, в, в данном моменте я вот и лица вас записал. Вы уже в истории, как э, пособники Просто... режима. Что? Что с меня спросят про чеченскую войну? Мы воевали. Нет, за поддержку России, за поддержку России, а, которая поневоливает народы и вот пытается теперь еще Украину поневолить. По с ходят. И, смотри, и чкерцев, и кадыровцев нужно разделять. А так есть и подполье в... национальное и в Дагестане, и в Кабардино-Балкарии, где да, хочешь, и в Ставрополе. Что Ставрополь тут причем? Везде, like везде да. есть. Да? Везде есть национальное подполье. Не всем. Есть, есть коллаборанты, такие как кадыровцы, которые продали, предали своих, воевали с Россией, а потом перешли на ее сторону. А есть те, кто затаился и ждет. Да, но воевать а не, не смысла. Хорошо, это свобода воли. Есть такая вещь? Они могут? Свобода Они воли. Могут такое? Человек, ну. который воевал, который убивал россиян, а россияне его побратимов, взял и переобулся. Но он же ж не переобулся, он получил кучу денег, получил борозды правления, получил протекцию Путина. Он продал, а он не продал, они, ой, он продал свою волю, а не проявил волю. Ну, я не знаю, что-то, чтобы им деньги платили, потому что живут они не то, чтобы богаты. Кадыровцы живут офигенно. А остальные, да, бомжуют, бомжуют. Дагестан дотационный регион. Почему Путин его не поднимет? Почему бы там не построить заводик, какую-то фабрику, наладить инфраструктуру? Зап... У нас половина нефти из Дагестана, с Дагестана, Кавказа. Ты понимаешь, да, заходите, что страны цивилизованные, которые имеют много ресурсов, они уже давным-давно делают все, чтобы от ресурсной экономики перейти к более сложной экономике? Потому что у них ресурсов нет. У кого нету? Например, у Саудовской Аравии или у Арабских Эмиратов нету? Или у Америки нету. Или у Китая нету. Тогда почему Россия не цивилизованная страна? Мне просто непонятно. Вот и потому что. Не, вот это мы уже будем разбирать культурный код россиян. Почему россияне не цивилизованные? Тут, конечно, уже нужно много аспектов со всех сторон. Факт, что она не цивилизована, это факт. Почитайте историю Совка, как Совок в моменте экономического надлома смог выжить, выжить, выжить за, за счет э, нефтяного бума. А потом, наоборот, на падение нефтяных цен чуть не загнулся. То есть цена нефти равняется цена России. Понимаешь, в чем штука? Арабские Эмираты давно проинвестировали все деньги э, в образование своих детей. Проинвестировали в, в сложные технологии, ну. Меня не, не, не рисуй, все не буду. Все не буду. А почему а нельзя тебе а рисовать? Тебя очень легко рисовать, я кстати. Ну, скажем так. Скажем так. Не сложное. Несложное, скажем так, у тебя выражение лица. Легко его нарисовать. Легко его нарисовать. Выпиши. М? Выпиши. А, ты выпивший? А, ты выпивший. А, а, вот в чем у вас. Нет, ты мне ну, не ты слышал, меня что я ты слышал, слышал, что ты говоришь. Ты сказал, выпивший или что? Выпивший, или что? Угу. Понял. Понял. Ну не буду тебе мешать. Ну, не буду тебе мешать. Все. Пойдем дальше. Все, пойдем дальше. 70. Здравствуйте. Здравствуйте. Я из Киева, Украина. Я с Урала. Какие у вас вопросы к украинцам? А вы представляете всех украинцев? Я их не вижу в студии. Мне не всех. Представляю, давайте одного украинца себя. Ну, так, так оно а говорить, какие вопросы ко мне. Ну, Почему? ко мне лично у вас вопросов быть не может, так как мы с вами не знакомы и вы меня не знаете. Единственное, что вы сейчас про меня знаете, что я украинец, поэтому и вопрос такой. Ну, то есть вы передадите мой вопрос всем украинцам, да? Нет. Я попробую ответить на ваш да. вопрос. А у вас просьба какая-то есть? Вы... Про просьбу я не спрашивал. Президент Украины, может, вы президент Украины? Что Нет, я спросил, украинцев. какие у вас вопросы к украинцам. И на ваш вопрос к украинцам Украинцы. я попробую ответить, будучи украинцем. Если у вас уже какие-то просьбы и пожелания, ну это уже как бы в поле чудес надо, наверное. Там передают приветы, пожелания. Вот. Угу. Ну, можете озвучить Нет, свое я пожелание. Подумал, как раз как всем украинцам. Давайте, слушаю. Я уже. тогда от всех россиян задам вопрос, хорошо? Давайте. От всех россиян ко всем украинцам. Ко всем не выйдет, я не смогу передать всем а украинцам. Как говорите, на Украине. А как в Минских соглашениях написано, Может, в русскоязычной я... версии, как написано? Я не читал. Я в знал. Украине. Я а по нормам Украине. русского языка, когда речь идет о стране, а не территории, надо говорить на или вы? Не знаю, вот я живу на Урале, вот я не представляю, как мне сказать. Я живу в Урале, река? Ну кто живет, кто живет, живет, живет на Черниговщине? Потому что это территория, а не страна. На Германии же никто не живет, на России же никто не живет. А, так, а, а, так это из этого все бзики? Из того, что как бы надо почувствовать себя страной, что -то? Да нет, то то, что про, про, мне без разницы, что про меня думают левые люди, и тем более враги. Просто я понимаю, что россияне используют эту формулировку для того, чтобы как раз у, уничижительно конотировать Украину как территорию. А то вы можете говорить на под под Украиной, над Украиной, как как хотите вообще. Ну это же ничего не меняет. Я же говорю, на уровне официальном Путин, вот видите, подписался, ну не Путина, а кто там, Зурабов, подписался в Украине, видите, своей подписью за, кристаллизировал вот такой вариант. А вы можете Скажите, говорить как хотите. Голова, вот этим голова забита, на, вы. Скажите, а зачем вы добиваетесь? Подождите, голова забита. Кто, вы меня спросили, на или в Украине, или я эту тему Скажите, поднял? Зачем вы это вы не Ответьте только сперва на мой вопрос. Про на Украине или в Украине вы подняли вопрос или я? Напомните. С чего вы добивались этой войны? Мне страшно становится с вами общаться. Ну, если так. вы вообще оторваны от жизни, Россия напала на нас. Мы же не начинали эту войну. Россия на нашей территории. Что мы должны... Вот смотрите, Украина, все украинцы находятся на территории Украины. Вооруженные силы Украины находятся на территории Украины. Что они начинали? Как вы не поняли вопрос. Да? да, я не понял вопрос. Поэтому я уточняю. Как украинцы могли начать эту войну, если они на своей территории? Ну ладно, не понял. Не понял. Скажите, а у меня вопрос такой. Знаете, кто такой Щербицкий? А ответите сперва на мой вопрос, кто начал тему на Украине или в Украине, вы или я? А -а -а, что за Мне не понравилось, что вы пер... пытались в эту сторону увести, я вас на этом подловил, и вы еще и меня решили сделать виноватым. Я хочу на этом акцентировать внимание, Нет, не что не эту нрав... тему вы начали, и вы ее не вывезли вы ее не вывезли. Минских вы не читали, нормы русского языка вам тоже чужды, я уверен. Но вы почему-то решили на это этим играться и сами на это напоролись. Конечно, я же просто орг потом от Чингисхана. Лопухами вместо туалетной бумаги пользуюсь. Живу в землянке, не образованный, бухаю. Да, О, ради это, Бога, ну, Бога ради Бога. Смотрите, мы же к вам не лезли. Живите как хотите. Подтирайте жопу лопухами. Подтирайте, вместо салфеток, рот вытирайте после еды лопухами. К вам же никто не лез. Мне без разницы, как вы живете и чей вы потомок. Мне стало скажем так, я на вас обратил внимание тогда, когда вы напали на мою страну. Как вы живете? Вы видите, вы постоянно не туда, постоянно вы не туда. Вы какими-то шаблончиками, заготовками жонглируете, постоянно не туда. Вот. Я не буду обсуждать, хорошо жить в России или нет, мне без разницы. Живите как хотите. Вам нравится жить в полном дерьме? Живите. Вы живете лучше всех на свете? Вы так считаете. Живите, ради Бога. К нам не лезьте. Вы уже к нам прилезли, и поэтому придется ответить за все свои грехи. Да глупости, мы вы что за глупости? Нет. Просто... Мы, Я не потомок Чингисхана. Раз. Я лопухами жопу не вытираю. Никаких мы нету. А, есть вы и есть мы украинцы, и есть вы куда россияне. Скажи. Почему? Куда Потому что каждый день вы обстреливаете ракетами наши города. На, нет, находите какую-то связь между не к россиянам и то что россияне убивают украинцев оккупировали кучу территорий уничтожают города есть связь как вы считаете Слушайте, а вот сейчас вот придурите или сам деле не понимать что происходит или это просто какой-то идет блогер, какой-то пишет. И вот в этом и говорит. беда, что вы не придуриваетесь, вот это самое страшное, что то, что вы сейчас накидали, вы реально в это верите. А как вот вы работаете да, с информацией? Я... Как вы э, познаете окружающий мир? Как вы понимаете, что правда или нет? Да. Да, у меня с этим все в порядке. Ну как? Просто хотите, поделитесь. Я вот хотите, смотрите, если хотите, я не если... прав, если я не нет, прав. Хотите мою, мою точку зрения, хотите, я вам сейчас объясню, что происходит на Украине? Вот свою личную точку зрения. Личную, хотите? если хотите? она на чем-то основана, да. да. Если вы будете брать с головы, то нет. Я с головы могу такого напридумывать, страшно станет. Да с головы все берется. У людей всегда все с головы берется. Нет, нет, нет. Все, что вас окружает, да. Все, что вас окружает, все, что придумало человечество, оно придумало именно делая какие-то системные действия, учась на своем опыте, подключая статистику. А с головы только может, если сильно ну, много вот перепить, можно ну, с головы ну, выпустить. Вы вот смотрите, вот давайте нет, вот в ни такую в такую штуку. Вы считаете, что вы правы? Я считаю, что я прав. Если вы считаете, что вы правы и считаете, что я не прав, расскажите, как вы познаете окружающий мир. Может, я действительно неправильно делаю? Понимаете? Хотите услышать мою точку зрения? Я же говорю, она на чем-то будет основываться. Ну так вы ее услышите, а потом сделаете вывод. Не, ну вы скажете, вы сможете подтверждать чем-то свои слова? Потому что я очень много наслышался про то, что бомбас, Донбасс бомбили, что референдум в Крыму какой-то был. Вы сможете за все это, э, ко всем этим утверждениям и подобным им, привести какую-то аргументацию, или вы просто вот мне так кажется? Мне более... Да зачем? Да мне более просто объяснить. Ну, вы сможете это Знаете, объяснение подтвердить, аргументировать? Да знаете, знаете, что такое бритва кама? Знаю, конечно. Ну, да. вот по этому принципу. Не надо множить сущности без необходимости. Самое простое объяснение является верным, правильно? Правильно. Так вот самое простое объяснение, самое простое объяснение всей этой ситуации. Оно довольно циничное, без этой вот э, павса, без Просто Россия, э, так же как ваши хозяева. Подражает, кстати говоря. Я не говорю, хорошо, это плохо, я констатирую. Россия, так же как ваши хозяева решила свернуть э, враждебный режим, понимаете? Сначала хотели свернуть через Луганск, Донецк, надули, значит, как Меркель сказала, потом э, думали, что... Во-во, подождите было, секундочку, Меркель... К сожалению, для вас не получилось... Секундочку, секунду, Меркель, я договорю, вы... А потом про... Ну потом хорошо, давайте, давайте, хорошо, без проблем. Да. За три дня, к сожалению, для вас не получилось, вот. потому что много жизней мы потеряли, сберли точнее. Так вот сейчас это идет смена режима враждебного, потому что режим враждебный. Вы просто, ну как это по простому сказать, шавки mm -hmm. у хозяина. Я понял, понял. Вы вопрос, да? вопрос, вопрос. Вы сказали вопрос, Меркель, Меркель может говорила. Вопрос. Можете, можете сослаться, где это Меркель говорила? Вы, э, давайте не так, не сослаться, не сослаться. Вот я вам mm -hmm. верю даже. Вы лично видели, вы сами это где-то видели, читали, что такое сказала Меркель. Вот я даже не прошу Потому подтверждения, не вы это да. видели? Нет, вот скажите, как есть. За глупости, за, за глупости. Потому что этого нету, этого нету. И вы его видеть нигде не могли. Вот в чем штука. Этого просто не существует в природе. И вы сейчас мне рассказываете вещи, про которые вы не видели, но вы утверждаете. И вы мне хотите, чтобы я слушал. Про... Давайте бритва Акама самый простой вариант. Путин пидорил больной на голову, который понимает, что скоро умрет. Вот, и решил все это ускорить. Пока Путин захватил Крым, он увидел, когда точнее, он увидел, что никто должным образом на это не отреагировал. Все мы люди судим по своему опыту, что если взять и сделать так и прокатило, то, наверное, прокатит и второй раз. Он вторгся на Донбасс, уже не прокатило. Но Путину было выгодно режим АТО держать десятилетиями. Тому що у Росії набагато більше ресурсів для цього. А коли Путіну, мабуть, вже захотілося скоріше перед смертю, щоб на нього вдягли якийсь е, вінок Цезаря, Великої імперії, він вирішив це зробити все до своєї смерті. І на, всю, на весь світ оголосив, що так, це ми, це ми, Росія. І дивіться, що ми можемо і що ми вміємо, і на що здатна наша армія. І показав всім, що вони. гидотні потвори з моральної точки зору, юридично міжнародні військові злочинці.